1 литр энерджера вам или 2 другому? Как мы решили из банок литр энерджера сделать выхлопную систему. Мы проехали около 15 магазинов, закупили 82 банки Elite Energy со вкусом колы, предварительно их опустошили и начали собирать разными способами из них выхлопную систему. В итоге у нас получилось собрать вот такой вот лютый прямоточный выхлоп из банок Elite Energy. Сделали для него вот такие трехствольные насадки, которые будут у нас располагаться прямо в задней части X3M. Сейчас мы будем их устанавливать, и у нас в профиле уже лежит звук и полное видео, какой у нас выхлоп получился.